питання по ТЕЦ, яке на найближчу сессию міської ради, має відношення до цього проекту? Абсолютно никакого. Вопрос, который нас выносится на ближайшую сессию, состоит в следующем. Наше предприятие попадает под действие сразу двух государственных регуляторов. Это НКРС с одной стороны и НКРКП с другой стороны. Первый регулятор занимается исключительно применительно к нам электроэнергетикой, второй регулятор занимается теплом. Несколько лет назад был создан НКРКП, и вот буквально в прошлом году они своим постановлением ввели следующее требование. инвестиционные программы, направленные на м, реконструкцию, строительство, капитальный ремонт тепловых сетей, должны обязательно пройти согласование через этого регулятора. При этом регулятор э, обязывает э, нас вынести на рассмотрение громад, и громады, в данном случае это сессия городского совета, те ремонтные работы, которые мы хотим выполнить. Значит, в этом году, в 2014 году, мы хотим выполнить ремонтных работ только тепловых сетей. На сумму 1, я округленно говорю, 1,9 миллиона гривен. Значит, что войдет в эти работы? Это перекладка тех участков тепловых сетей, которые являются на сегодняшний день более слабыми, наиболее ослабленными с применением современных теплоизоляционных технологий. Это замена части действующих, я подчеркиваю, части действующих насосов, поскольку у нас их очень много, старых энергозатратных, энергоемких насосов на современные э энергосберегающие насосы. Вот. Это установка более современных задвижек, это установка приборового счета. Ну и, собственно говоря, это все, что мы хотим сделать именно в этом году, только по тепловым сетям на общую сумму 1,9 миллиона. К, ну даже из того, что я сказал, совершенно понятно, это не имеет абсолютно никакого отношения к тому э, принципиальному проекту на строительство, по строительству котла циркуляционного кипящего слоя, на который должен будет решиться или не решиться город после того, как мы предоставим всю проектную документацию.